Везут тут к нам какой-то автомобиль. Говорят, со съемочной площадки. Кино они снимают. Что за автомобиль? Чуть-чуть протяни, вот тут вот надо будет, где сейчас стоишь. Это Кадиллак у нас. СТС 3.6 объем. V-образная шестерка. Что-то, говорит, стук какой-то со стороны мотора у него. Сейчас грузим, загоним. Попросили вот это нас в субботу выйти в нерабочее время. Говорит, хлопцы, выручайте, говорит, только на вас вся надежда. Посмотрим, что у них там. С правой стороны вроде бы ничего, Кадиллак. Смотрим с левой. Говорит, дерево торчало, говорит, не заметили, говорит. Капец. Что, садиться сразу или что? А? Садиться? Ну, я сейчас спущу, сядешь. Ну, вот так вот. Оно все выглядит. Диски. Диски тормозные, капец. И колодки новые поставили вроде как. Короче, загашенный этот Кадиллак вообще в одно место. Зазоры можешь выровнять, кстати, ему по дверям. Ну, молотком. Молотком. Но все равно незаметно будет. Да. Смотри. Капец, порвали они его. Да. Так они тут такие же диски. Да, колодки закончились. Ага. Колодок нету. Впереди точно. Ну-ка. Вот так вот его сгружают. Сейчас. А я не знаю, куда его вставлять. Там ключ в замке уже. Да, там сзади Шевролет. Да? Давай, Санька. В общем, сгружаем мы этот Кадиллак. Ё-моё. Капец, там что-то звенит. Там что-то звенит. Стучит. Ладно, будем разбирать, смотреть. Вот только сняли тут защитки. Уже сразу понятно, откуда стук. Смотрите, помпа как болтается. Вот так вот. Помпу привезли фирмы Валио, хотя на них в идеале надо ставить гейтсовские помпы. Такой вот моторчик. Вот такой вот Кадиллак. Эпический, космический. Тут все в пыли внутри. Вот так вот. Все это выглядит. Ладно, поменяем помпу им. Вот он. Чистенький такой, нормальный. В принципе. Моечка не требуется. Слышишь, а это не тот, что у нас по городу летал? Ну, летал. На том тоже московские номера. Уже несколько лет он тут. Говорят. Попозже туда, если было не такое. Так что будем делать. Вот Александр снял помпу. По сути, не так много разобрать.
но все равно пришлось. Будем ставить новую помпу. Тут, когда ставишь помпу, вся проблема в том, чтобы правильно развоздушить двигатель. Ну, а так, общее впечатление об этом Кадиллаке. Писец ему. По-другому не скажешь, да, Сань? Так что вот так.